Ну, это еще нормально. При Союзе 5 малолетних детей в вагоне никак не успокоится, ну, пищат. И пол вагона храпит, представляешь? Так что сейчас еще нормально. А можно? Да, просто стакан с ложечкой. Конечно. Все. При Союзе, я помню, ехал в Питер, 2-3 детенка маленьких, грудных, постоянно орали на весь вагон. И плюс ночью еще храпело человек 10 по всему вагону. Так что по сравнению с 30-летней А то, что ты, ребята в Телеграме видят, что ты грязный, лежал не одетый. Как не одетый? Ну, грязный, не раздевался, не стелился, да, спасибо. Вот, дуло с окна, поэтому одевался как следует, чтобы вот с окна не дуло. Вот. Ребята, чтобы не дуло с окна. Да. Смотрите, какая компания есть. Снимаю все это. Что? Сахар в норме почти, 7, нормально. 7, нормально. Да. Сахар в норме, ребята, значит, едем дальше. Гигиджан, как дела? Нормально. Ребята, нормально. Сейчас дадим Виктору Аркадьевичу перепелиное яичко. Или даже 2. Ну что, он за куда? Это домашний и собственного кукловодского производства. Производство кукловода, на, Виктор Я не Аркадьевич. рискну, Олег, не рискну. В смысле ты не рискнешь, блядь? Это же они сырые или вареные? Вареные. А, тогда я рискну. Ну. Со скорлупой. Слушай, они мне напоминают яйца дрозда, только они те голубые, а эти такие серые. Сейчас, ладно, пока Виктор Аркадьевич разлупливает яйца дрозда, но это яйца перепелок. Ребята, оперативненько заходим в первый закрепленный комментарий. Там наши друзья, компания mlbet.ru, полностью легальна на территории Российской Федерации, поэтому регайтесь. При регистрации обязательно введите промокод G25000, чтобы быть в курсе всех дел и получить повышенный бонус до 25 тысяч российских рублей. Турниры, акции, кэшбэки, бонусы, сотая бесплатная ставка. Все это в первом закрепленном комментарии. Там наши друзья. Мелбет. Регаемся, играем, выигрываем. Сурулидзе, ты чистишь яичко или не чистишь? Чищу. Все ждали яичко чистить. Сейчас мы их... Сколько нам еще ехать? Вот. Смотри, вот это молодец. Ну, 2,5 часа. 2,5 часа езды. Все? В смысле? Ну вы подружились, но... Ну я, бля, хотел бы сказать, что я не помню такого. Ну, блядь, сразу говорить. Провал, это, блядь, тебе надо... А что, дурел? Ну, он мне не давал заснуть часа 2, Ну, блядь. не было такого, блядь. Ну, Один раз я если ну, в тебе всё. литр сидел, блядь, всякой хуйни, которую ты рассказал, что Ну, там пиво, да. вино, Было. самогон, блядь, то, было. возможно, у тебя случились провалы какие-то Ну, в может памяти. быть, провалы. Ну, Зачем значит, было, извини, блядь, спросил. меня будить каждые 5 Так ты, минут? блядь, храпеть не дал не заснуть, храпел. Реально храпел. А утром я храпел. Ну, надо было... На СИЗО люди так не издеваются, понимаешь, когда перестань хотят ты. стали шить тебя. Как ты тут, блядь? Ой, бля, тут реально нахуй послали. Шатил, ты почистил яичко? Ну, почти. А что Оно очень Ну, я не знаю, как это маленькое, трудно чистить. Это зачем было, блядь, ну просто бессмысленно, Блядь, ну я блядь, помню, пихать такую меня хуйню, постоянно. блядь. Олежа. Это Олежа, который ты главный. Да? Угу. Инклюзив, пожалуйста, сделайте то, что я говорю, кофе можно без сахара, блядь. Угу. Пожалуйста. Ну, закажите, я сам схожу. Да. Виктор Аркадьевич ест перепелиные яички. Еще пока чищу. Кукловодовского производства. Лучше бы свои почистил. Вот, блядь, ребята, еще. яички. Вот они, смотрите. И соль даже есть, да? Конечно. Давай, Виктор Аркадьевич, на оценку, быстро. Мария Владимировна будет довольна. Так, ну... Практически нет отличия от куриного, которое я съел Вкусная вещь? на вокзале, да. Очень даже вкусная. Но я белковой пищи уже давно не ел. Все, ребята, перекус утренний. Узнаю их спустя 3 года или сколько. Что ты узнаешь? Спустя 4 года мы прибываем опять с тобой в Гродно. Так мы же на машине ездили в прошлый раз. Да, но с той стороны подъезжали, а этот раз подъезжаем с этой стороны, с другой. А как ты это определил? Гигиджан, ты ездил с нами в Гродно? Да. И профессор еще был, да? Да, мы жили там возле Гродно-Азот.
Не, Гродный Озор же он там, в той стороне. А мы же... Кракенами не махай. Ну, запах выложить. Струль, сейчас будем заходить в квартиру, деньги, руки держишь в карманах. Понимаешь? Да, там все будет. Посмотри на себя, на кого ты похож. Вот посмотри, кабан. Посмотрите на этого кабана лысого. Ну не умывался сегодня. Еще не умывался кабан. Ребята, Гродненские окрестности сейчас будут. Центр туда вот. Смотри, Вот черт там все центр. знает. Откуда ты это знаешь? А вот на мосту было написано центр. Там. Ага, ты прочитал, да? Да, Высотки, да, Гродненские? да, вон они показали. А ты ж купался в прошлый раз в реке, да? Ну, Да. да. Но тогда было плюс 25-30. А сейчас ты не готов, да? Нет, А за очень большие деньги? тоже нет. В смысле нет? Тебе же нужны деньги. Нужны, но не буду. Холодно, заболею, опасно. Ну, можно двойные трусишки одеться, трикошки, и в них плавать. Трико осталось там, на офисе. А двойные трусы... Оно не осталось, ты его пролудил. Ты залудил трикошка, что? Да, оно все равно было. Что? Не фартовое? Нет, ну уже не нужно. Ненужное? Потому что лето начинается. Зачем? А к осени мы его выпьем. Ну, своє, хлопці. Что еще готов проводить? Курточку? Да, заберу. Курточку готов проводить вот эту? Чудесную. Мне еще. Но она прям у тебя даже чистая какая-то. Не, Ну, смотри, практически. Я ее почти, Практически чистая, я ее ребят. почти не ношу. Практически чистая. Я почти ее Ну не так, сбоку особо и не видать. Ну, довольно чистый черт. Ну, бывает и похуже, конечно. Я ее у мало ребят. носил. буквально. И вот эти струсовые штаны со стрелочками, ты произведешь на гродненских впечатления. Вот нам надо зайти, еще будет школа какую-нибудь гродненскую. Оценить этих девчонок гродненских. Говорят, они очень... А что ты там урок ОБЖ хочешь дать? или Да, что? и шахматы заодно. Записаться учителем, да? Да. На кружок, временно, пока мы будем тут. За 2 дня может что заработать. Ну, если они скинутся по десятке каждый, то, в принципе, можно. Надо баннер рекламный сейчас ебануть. Да. Что только у вас и только сейчас проездом гроссмейстер Могучий лев приехал. из Витебска. С гастролями. Да. 2 в одном. Шахматы, и лекция по шахматам и лекция по ставкам. И практика. Вон высотки смотри лучше какие. Гродненские высотки. Лекции. Все, ребята, приближаемся. Таксист, видите, какой довольный? Ну, я ведь сказал, что сильно доволен. Ну, в принципе, поездка прошла достойно, нормально. Нормально. Не без впечатлений, но нормально. Нормально. В Ну, смысле, что у тебя уже окончилась поездка, говорит, прошла? Нет, прошла, имею в виду, движение в самом поезде, само движение в поезде. движение Сейчас в поезде спали и вот все. да, Какие тут пойдем движения? Сейчас дальше пешкадралом пиво пить и дальше заниматься делами. Заниматься, ребята, делами. Ты что, тоже будешь делами заниматься? Что ты уже хочешь 100 рублей куда-то впаять? Да. Куда? Трактор меньше 4,5. Одиночка? Да. Ой, черт шальной. Ну, потому что ранних матчей нет, вот только это. Остальные все... Ребята, там все оперативные ставки в Телеграме всегда находите. Телеграм есть в описании. начинаются попозже, поэтому... Потому что, чтобы ничего не пропускать, всю оперативность только находим в Телеграме. Телеграм и в закрепленном, и шапке профиля, и в комментарии первом закрепленном тоже. Все, Гродненские высотки. О, вышка как Витебский, смотри, вот это там. Еще 1 к 1. 1 к 1. Телевизионная. О, смотри какая. Одинаковая. Такая же у нас. И такой же желтый знак вдоль дороги. Не превышайте скорость радара. А такой же сам, как Витебский. Пойдем, вон там какие-то девчонки на газ. Какие тебе нагастые девчонки, черт ты шальной. Ребята в Гродно добрались. Время 12 часов 15 минут. Черт, я же тебе еще командировочный не выдал. А, да, надо выдать. Будешь получать Да, командировочный? мы уже добрались до места, мало ли что. Вот. Вот, смотри, гродненские девчонки.
А куда ты идешь? В Гродненский присмак. Хуяки, мы сейчас едем в заселение, присмакить себе. Разворачивайся, куда ты пошел? А где тут? Такси. Такси. Вон приехало несколько машин. Да. А вот зоопарк, смотри, туда. Вот. Мы ж недалеко от зоопарка. Зоопарк куда? Так вон он, зоопарк. Да, мы ж, я помню, проезжали как-то мимо Гродненского вокзала и сразу в зоопарк. Все, я вспомнил. Мы здесь как-то на машине вот проезжали, и был справа вокзал был. Вот. Все. Вспомнил. 4 года прошло, как мы были тут. Я был тут первый и последний раз пока что. Вот сейчас второй приехал. Второй раз. Кабан, до квартиры идти 1,5 километра. Нифига себе. Ты сапчик решил сменить, да, на кубинскую, грязную. Но она набралась фарта за зиму. Зато. Смотрите, ребята, на кабана. Турист. Русло туриста, облика морали. Ферштейн. Морали у тебя никакой нет. Ты всю мораль засадил уже давно. Вся мораль твоя вон на руках набита. Это временно. В июле сводим. Олег, выдели деньги на сведение. Зачем? Так, зачем? Ну зачем? Ну, чтоб особых примет не было. Тебя и так черты все знают. Так мы же загримируемся. Усы, бороду приклеим, парик на голову. Никто не узнает. А вот татуировки уже тут перчатки только придется одевать. Но летом это подозрительно. Летом в перчатках. Так, а что мы сегодня будем делать? В зоопарк пойдем? Шахматный кружок. Универмаг. В любом городе у нас, да? Такая? Ну, универмаг это хорошее. На рынок мы в прошлый раз заходили, когда были 4 года назад. На каком мы рынке? Ну да, были на рынке. Были. На рынок уже не пойдем. Видите, магниты мне покупать или ты будешь тариться? Не, потом я цены только поприезду. если только Олег выделит какой кредит сувенирный. Сувенирный кредит хочешь что? Ну и то еще не ясно, что тут есть из сувениров. Опять потом у кепки все осядет. До офиса не дойдет. Кепка, да, кепка примет это с радостью. Ну ладно, я надеюсь, что я уже переболел этой болезнью, и сейчас задача за эту неделю 4200 погасить долги. Все острейшие необходимости. Вот. Ладно, ребята, идем потихоньку на заселение. 30 рублей с человека. Трехкомнатная хата. 150 рублей, значит, сутки. 300 рублей. $100, короче, получается 2 суток. Билет на поезде стоил, чтобы добраться до сюда. Сколько? 35 рублей, да? 35 рублей на человека. Это плацкарт. Купе назад поедем в купе. Купе чуть подороже. Кстати, забыли билет сдать. Такси же с нами назад не поедешь, да? Ну, скорее всего, Пойдем все я... равно в зоопарк. Да, в зоопарк пойдем, один билет сдадим. Сдайте, конечно. Я думаю, что команда меня после полуфинала заберет в любом настроении, какой бы она ни находилась, команда, ибо все-таки я тоже человек известный в команде чуть-чуть. Думаю, что заберут. Заберут. Да. Потому что еще одну поездку в поезде я могу, тем более целый день, это не спать. Там не похрапишь, там не выдержишь. Ну, это местные наши шутки такие уже появились. Всем удачи, ребят. Да, пока Игорек мало разговорчив, у него рюмки в роте нету. Когда он будет есть. рюмка в роте, тогда он Смотри, хорошо какой боец. разговаривает. Боец — это не просто работа. Сельхозхозяйственный отряд Пореченко. Вот бы тебя бы в сельхозхозяйственный отряд бы, а? Черт. Но там же контор нету, Олег. А, это студенческие отряды. Да, это Строительство, педагогический отряд. Ты уже явно не студент, черт. Твое время уже прошло. 30 лет назад был студент. Все, ребята, дошли до нашего чудесного домика. Улица Проспект Космонавтов. Как раз недавно был день космонавтики, и мы живем на проспекте Космонавтов. Гигиджан, через 10 минут еще. Не ломись. Не ломись. Вот подписчики к Виктору Аркадьевичу подошли, уже взяли интервью.
Ну что интересного рассказал? Прогноз сделал Как всегда, шизофренический бред свой. на КХЛ. Понял. Олег, у меня безвыходная ситуация, надо в палке помочиться. Ребята, у нас, по-моему, проблема. Штанишки, ну что ты, блин, первый раз что ли? Витя, тут вот торговый центр, там туалет бесплатный. Нет, нас это не интересует. Вот что нас интересует, ребята. Вот что надо. Ну, это же совершенно другой линкорн. И... Лев, смотрите, как лев добывает добычу. О, проспект Космонавтов, а у нас улица Космонавтов. И, кстати, я на ней жил с самого первого года, на улице. А тут проспект Космонавтов. Да. Вон электробудка туда. О, да. Да, ребята, пойдемте проконтролируем эту ситуацию. Лев. Лев работает. Ой, ребята, что приходится снимать? Страшное дело. Дом прикольно стоит. Хлоп, посередине маленький дом. О, вон торговый центр. Ой, здесь уже цветут. Вот тут можно покупать пайку, наверное. Или это какой-то строительный. Там, походу, какой-то строительный. Хотя, может быть, есть и пайка. Яблони в цвету, какое чудо. Ребята, работает палпе. Выручает, выручает. Спасибо, выручает. О, Олег, шмель, вон там, посмотри, сними шмеля. На фарт? Это же душа жужжится. Да. Сейчас прогноз спросим у этого шмеля. Шмели это здорово. Ребята, работает палпе. Палпе всегда выручает в трудную минуту. Сейчас у шмеля спросим прогноз. Ставить на трактор 100 рублей. Белорусских меньше 4,5. Давай ты, Дудонь, быстрее, как конь ссышь. Да подождите, я со вчерашнего вечера несу. 12 часов отъехал в поезде, ни разу не поставил. Замерли, ребята. Сколько надудонит лев? Делайте ставки, ваши господа. Полностью надудонит палпе или нет? Нет, полностью не смог. Покажи. Половину только. Половину только, а больше не надо? Да, Ребята, надудонили половину пал. Покажи цвет. Нормальный? цвет нормальный. Все нормально. Все со здоровьем хорошо, ребята. Здоровье в порядке, спасибо зарядки. О, какие тут. А вот это что? О, вот это вообще пахнет. Обалденно. Запах. Ну что, у шмеля будем спрашивать прогноз? А где он? Улетел уже? А ё-моё. Только я хотел у шмеля спросить, стоит ли ставить 100 рублей на трактор, а он взял и улетел. Ну что делать? Сейчас я подожду. Слив? Слив. Слив, ребята, происходит. Происходит слив. О, вот розетка, надо подсоединить. Ребята, заселение произошло успешно. Черт практически не засветился. Да. Проходил, правда, говорит, вот это хоромы. Хоромы-то тесные. Черта определяем на диван, как всегда. Да неужели? Лев будет охранять. Телевизор, Олег, можно будет. Что это за фильм? Panasonic? Да, Хороший это кинескоп? хорош. Хороший Япония. кинескоп. Так, я вам, ребята, говорил, эта хатка у нас 150 рубликов в сутки получается. $50. А вот это что за? Балкончик. Пепельница нормально. Имеем виды. Имеем виды. Тесный. Картина. Есть. Лев. Есть. Это подписчик пришел. Да уж говорит,
Плитка. Такой Гигиджан не любит пользоваться. Гигиджан, не любишь такой пользоваться? Не любит. Такой я тоже не люблю Чего себе, пользоваться. туалетная бумага, как обои, представляешь? Холодильник. А, нет, это не холодильник. Олег, может мне кухню... Маленькая микроволновка, вот холодильничек. Олег, может мне кухню оклеить такой туалетной бумагой? Ребята, жидкое мыло, если что, чертом можно помыть. Вот это туалетная бумага. Так, видите, кроссовки на балкон выставьте. Ага, сейчас, пускай проветрится после поездки. А у меня есть запасные. Запасные тоже на балкон. Не, запасные там, они нормальные. Но они в чемодане. Пусть проветривает. Пускай проветриваются кроссовки. После дальней дороги. Что мы имеем? Часов летит. О, какая ванна. Черта можно мыть. Фантастика. Фантастика, раковина какая, золотистая. Практически как у Суруля. Да, ребята, режиссер. Красивый, как всегда. Ванна маленькая, но черту пойдет. Так, едем дальше. Значит, черта мы определяем сюда, на этот диванчик. Давай под диванчик определим. Wi-Fi она сказала, кстати, какой? Вон, в рамочке. Написано? В рамочке есть. Прекрасно. Едем дальше. Здесь. Хо-хо-хо! Мальчик Гигиджанчик и Олег Монгол. И индивидуальная палата. Не, ну я бы с таксистом заселился бы, но как выяснилось, он не может терпеть храп. Хотя сам храпел под утро, блядь, как лев. Поэтому что оставалось делать? Таксист будет спать с режиссером. Вот на этой чудесной кроватке. Плюс от этого дела есть один. Знаете какой? Таксист ночует только одну ночь, во вторую ночь он уезжает. Поэтому есть, ребята, и плюса. Во вторую ночь он уезжает с командой, поэтому потом уже режиссер будет один. Да? Да, и эту ночь, скорее всего, буду ложиться валетом. Валетом, ребята, только валетом. Мы не садомиты. Кто у нас, Гигиджан, садомит? Кевкик, Фишин, вот. Во, это садомиты, а нормальные пацаны не садомиты. Так, ну вроде я вам сказал, квартирка вот такая. Показал, сказал, обзор. В общем, ничего такого удивительного нету. Значит, что у нас по планам? Зоопарк сегодня? Ну, блядь, у нас и свой зоопарк нормальный. Гигиджан. Универмаг? Вот. Что? Он в год обезьяны родился, я в год тигра. У нас свой зоопарк. Не, вы можете там планировать большую шоу-программу. Мы, пожалуй, сходим в зоопарк, наверное, да, и потом... Я бы до зоопарка уже пивка бы принял, если что. Нет, Так, ну, ну, блин, давайте, ну это ж... давайте сходим. Ну это что же шутка своего рода, ну. Не только своего рода, реально Нельзя так и есть. так. Нельзя так насиловать свой организм, да? В курсе, что теперь Гродно-культурная столица? Ой, так ради бога, я только за культуру, за все приличное. Конечно, ваша программа, это я только рядом с вами, вы решайте. Мы решаем. Лев, что ты решаешь? Главное, футбол завтрашний. Что ты, Лев, решаешь? Что? В зоопарк идем? Своим пойдешь. Далеко все зоопарк? Ну, Не, возле вокзала зоопарк. ладно, Столько же назад, ровно возле ладно, вокзала. прогноз прошу на матч трактора У Динамо. кого? Да, хоть у кого там. Ладно, ребята, там зоопарк, кстати, очень большой, очень порядочный. Мы раньше, когда-то раньше давно были. 4 года назад. Да, в этом зоопарке, поэтому я думаю, стоит и еще раз отснять такой же говноролик про зоопарк. Там есть кто, Гигиджан? Я видел павлина. Золотой фламинго, дитя заката. А я, Блядь, Гигиджан машина а я видел там просто ебучая. павлинов, обалденных павлинов. Олег. У них прогноз. Вот, Все, ребята, будем брать прогнозы. Ладно, сейчас пока подготовимся. Экстремец я, кстати, буду запускать. Но вы, когда, наверное, этот ролик смотрите, мы уже в Витебске. Поэтому, ребятушки, что вам сказать? Подписывайтесь на Телеграм, чтобы никогда ничего не пропускать. И все будет четко. Виктор Аркадьевич, что за книги? где? Ну-ка, оцени. Ой, блин. Это же топ-модель. А ты не обдрочишься тут? Это ж пиздец, ребята, топ-модели. Это ж пизда, нахуй.
Ты же за ночь еще обдрочишься Так а весь. тут на выбор, смотри, тут еще уже самые красивые мужчины есть, блин, книга. Что там еще? А там за крупная книга что? Это какая-то. Там самые красивые мужчины и топ-20 моделей. А это что? Селлинджер. А кто это такой? Тоже модели какие-то. А ты с собой брал какие-нибудь книги? А первая медицинская помощь, ты же с собой Вот возьмешь. потерял. Или монашка куда-то утащила и не признаю. Говорит, я не знаю, куда я делал. Ну вот баба. Вагон. Так на какую будешь дрочить? Или на цветастых? Ну посмотри, давай выбери. Какая сегодня будет под ударом? Кто из этих топ-20? Нет. Нет. Сначала на эту, а потом на всех остальных, да? Чернявая. Это нет. Белявые. О, вот. Вот, ребят, это кто? Стефани Сеймур. 68-го года. Не старовато, Виктор Аркадьевич, для монашка, тебя. Монашка 68-го. Нормально. Ой, есть ассоциации, видишь, ровесники. За неимением монашки подойдет и это. Вот. Время идет правильно. Уже час, Олег. Обеды. Обеденное время. Какой-нибудь давай организуем. Так у тебя же еще котлеты есть. Или ты все сожрал? Семен Черт, блядь. Семенович, у меня еще котлета. У тигров потом кусок мяса попытаешься отобрать. Ладно, что мы имеем? Через 4 часа матч «Трактор Динамит». Надо спросить у павлинов прогноз. Вот. Давай, сейчас пойдем. Пойдем. Сейчас разместимся, стрим проверим, запустим и пойдем, ребятушки, на прогулку. У местных павлинов. Чтобы никогда ничего не пропускать в Телеграме, всегда важная информация. Телеграм в первом закрепленном комментарии, поэтому не забываем. Полотенце. Ребята, переборка пакетов. Полотенце не надо. Что первое туда ушло? Полотенце не надо. А зачем тебе вот это пригодится, Тарочка? А Объясни хрен его мне. знает, может еду какую есть не можно. Так, пакет пригодится. Пакет к пакетам. Деньги к деньгам, пакеты к пакетам. Так, это пригодится. О, робот. Это на фарт. Так, а вот эта шляпа. Зачем это? А, ну в случае, если по большому, подтереть что-то. А хотя зачем мне это надо? У меня же есть блокноты свои. Так, это ладно, пишу. Так, билеты командировочные пригодятся. Так, сейчас. О, кубок обладателей кубков. Леон, Динамо Киев. Динамо Киев, Атлетик Мадрид. Игра 39-летней давности, почти 40 лет. В следующем году будет 2 мая 40 лет, как они играли. Киевская Динамо взяла кубок. Оставляем, ладно. Кубики на фарт оставляем. Шишка на фарт оставляем. Кепка запасная, вот. Ну, она хоть чистая. Да, но это Бондар мне подогнал, спасибо. Надевай хоть чистую кепку, черт. Ну, хорошо. А где каштан попробуй? Сейчас будем искать. Сейчас будем искать. Вот, кепка чистая. Но она мне что-то может слететь, если ветер подует. Ладно, пойдет. Так, что еще? Зимняя шапка. Но зимнюю оставляем. Здесь. Так, вода. Мало ли голова заболит, запить цитрамон. Берем. Так, еще кубики на фарш оставляем. Вот это, а это твоя, кстати, была, держи. Зачем она мне? А, тебе уже не надо, значит выкидываем вместе с этим стаканом. Так, мыло оставляем. Пакет с тапочками. О, я думаю, что мне не достает? Это тапочки. Да, вот. И пакет с пакетом. Ложечка под кроссовки. Это тут. Пригодится. Еще одна шапка запасная. Но она слишком грязная. Ее в стирку надо. Вставляем. Так. Сумка пригодится. Во. Роботу. О. Вот, привет передаю вам всем. Что за привет, ребята, ловите. От робота. Так, одеколон.
Одеколон оставляем здесь. Гвоздика. Гвоздика. Ну и запах от нее. Гвоздику оставляем. Пластырь с ватой оставляем. 5 минут и хата в помойку превратилась. Так. Сейчас пускай подметает что. А вот это что за киви? Огурцы. Это от огурца. Семен Семенович, как я про огурцы-то забыл. Ладно, огурцы. Нет, ты что напал? Так, вот, зубная паста со щеткой. Оставляем. Туточки. Вот, огурцы идут к пайке. Вот, у меня еще обед, оказывается, есть. 1 яйцо, 3 котлеты и 2 огурца. Пайку берем с собой. В зоопарке кого-нибудь покормим. Может быть. И лекарство. Лекарство, голова вроде не болит. Так что лекарство оставляем здесь. От головы. Календула. Календулу оставляем здесь. Так. Дай мне весь рамушку. Ага. Так, что еще? Вот эта шляпа. Это нам не надо. Это нам не надо. О, запасные носки. Почти чистые. Вчера покупал. Вот. Ну, оставляем их тут. Это нам не надо. О, водичка. Водичка пригодится. В день может быть жарко. Пить захочется. Так, ножницы. Это побриться и обрезать ногти. Это потом. Вечером обрежем ногти и побреемся. Туалетная бумага. Ну, мало ли в городе припрет, пускай будет. Так. Черт, давай вот это подметай. Сейчас, да. Это вот выкидываю вот сюда. Раз. И бутылочку 2. Где тут, кстати, мусор? Корзина с мусором. Вот это что ли? Нет, это не корзина с мусором. Вот, вон травник есть, кстати. А где? Ну да, лежит. Есть тут корзина с мусором? Черт насвинячил уже, ребята. Это я не наблюдаю корзину с мусором. Ладно, выкинем по дороге. Ничего страшного. Мне казалось всегда вот под мойкой, под раковиной мусоркой. Да. Ты не можешь до этого додуматься. А где тут мойка? Вот это? О, А веник еще? А веник черт где? а веник нам не нужен. У меня же есть А, у него кратин, универсальный кратин. Смотрите, как это делает Виктор Аркадьевич. Вот. Профессионально. И в себя всасывает. Профессиональная уборка. До последней крошки. Профессиональная уборка. А вот крошка. Ну вот. По-моему, чисто. И что? И ртом давай всасывай, блядь, еду свою. Черта с два. Себе. Вот, для этого есть специальный стакан, который я выкинул уже в мусорницу зря. Вот. И ртом остальное, чтобы чисто было. Для этого есть кракены. Так. Ну это ли не мастер, ребята? Развернулся, скотина такая, блядь. Олег сгладил. Только похвалил и все. Ой, скотина, блядь, чумазая. Кривые кракены все-таки. Я уже думал похвалить с руля, блядь. А не тут-то, ребята, было, блядь. Косяк на косяке. Олег сгладил. Только сказал, что это масть. Тут же я сразу дал осечку. Ой, блядь, шизоидная голова, блядь. Ладно, ребята, надо же в зоопарк идти. Ой. Смотрите, сколько широт черта наложил. Ну ролик он уже выкинул. Мы в прошлый раз не здесь останавливались. Ну, в прошлый раз, да, мы были где-то подальше. Да. Нравится красота? Ну да, на наше белье немножко похоже.
Ребята выдвинулись на зоопарк. Пойдем в зоопарк. Церковь вон какая-то, видишь, вот там вдалеке. это, вот знаменитая там это Калорская церковь, вон там Калорская. Вон, ну вам, наверное, плохо будет видно, но вон она Вон далеко. она. Ну, может быть, будем там, ну, и тогда покажем вам поближе. С коричневой крышей, с коричневой. Ну, пока, в общем-то, ребята, ничего интересного не происходит. Двигаемся ближе к зоопарку. Если что-то интересное будет происходить, А здесь кого держит? здесь мусорку делают. А, Черт. Как ты в логове монашки разводишь мусорку, так и тут люди нормальные держат мусорку. Да, в логове монашки, там монашка прибирается. Что она прибирается? Там ванизмы и срать. Вонючий, Нет, грязный, страшный. там все чисто. Там даже цветы растут у нее. Оранжерея. Но не мушкатиков. нет. Я видел, какие там цветы. Понял? Виктор Аркадьевич, что вы жрете опять? Со стрима прошлого. Когда ты уже нажрешься, скажи мне? Ну, ты же в столовую не повел нас на обед. Вот вынужденный подножный корм. Ребята, это вынужденная мера. Да. Так, ладно. Это революционер гражданской войны. Всё. А вот там дальше, я думаю, герой... Щорс. Так я же раньше жил на Щорсе. Ну, На переулке Щорса. Режиссер раньше жил. Смотрите. порядочный А там монумент. Чапаев? Ну, вроде как да, но на самом деле, вон там летом, знаменитая тачанка стоит. Вон там. Ну, вроде как на Чапаева похож, но не факт, что это он. Ну, на Чапаева похож. Василий Иванович так и есть. А вот знаменитая... Чапаев, ребята, так и есть. И вот. Чапаев погиб в 19 году в 32-летнем возрасте во время рейда казачьего полковника Сладкова. Командовал красногвардейским отрядом. Против Колчака сражался. И знаменитая тачанка? Да. Под мусорку Но сделал. это не тачанка, это непонятно что. Пушка, пушка, пушка. Это не тачанка, это похоже на... И наган. Это буденовка, а это вот наган. Вот револьвер наган. Видишь? Курок взводили раньше, видишь? Барабан стрелял. Да, вот такой наганчик был. Ну сейчас, наверное, трутник нормально свой курок на монашку взводит. Нет. В смысле Трудник нет? уже недели как не появляется. Скворцы прилетели на крыльях весну привезли. Что ты про скворцов там чешешь? Прилетели скворцы. Ребята, вот мы и добрались до зоопарка. Совсем недолго и шли. Вот он, знаменитый зоопарк. Но про зоопарк вы уже, ребята, будете смотреть в следующем ролике. В следующем ролике Виктор Аркадьевич будет обозревать зоопарк и брать у них прогнозы. Не забываем подписываться на канал, подписываемся также в Телеграм. Телеграм находится в первом закрепленном комментарии. Виктор Аркадьевич, будешь прогнозы брать? У кого конкретно? Ну попробуем взять, если удастся, у павлинов, а также у львов. Ну и у каких-нибудь там экзотических еще. И экзотические животные, чувствую, будет очень интересно, поэтому подписываемся и смотрим продолжение уже буквально очень-очень скоро.